Итак, дорогие, привет! Сегодня мы заканчиваем нашу машину Golf 3. Значит, сейчас я вам покажу результат работы, который должен получаться при хорошем подходе. Значит, наш Golf, задняя крышка, сидит под зазором. Зазорчики четкие, ровные, одинаковые с обеих сторон. Крышка не прижата, она когда подожмется, немножко сядет глубже. Она без замка. Здесь по крышке мы имеем и по крыше ровный зазор. Обварено. Значит, геометрия, вы видите, да? Геометрия дверей, геометрия крыши. В идеал. Геометрия крыши, хоть она была сломана. Геометрия дверей. В идеал. Зазоры по дверям. Зазорчик по двери. Мне нравится. Закрывается очень аккуратно и плавно. Зазор, соответственно, прилегающей плоскости тоже красивый. Внутри, сейчас я с другой стороны пройду. Здесь мы имеем тоже очень четкий, аккуратный зазор. Соответственно, передняя сторона у нас тоже в красивом зазоре. Здесь мы имеем сваренную закрытую коробку и начало подготовки под покраску. Соответственно, здесь обработано все сначала специальным антикоррозийным средством, потом шовным герметиком кистевым и сверху замазано мастикой. Идем вниз. Машина стоит на колесах под полной нагрузкой. Значит, все стало ровно. Снизу мы имеем такую же примерно схему. Сначала обрабатывается специальными антикоррозийными грунтами, потом по всему периметру обрабатывается шовным герметиком, и после шовного герметика, соответственно, все вскрывается черной красивой мастикой, которая, когда встает, становится и водоотталкивающей защитой, дополняющей кистевой герметик, и более-менее красивым все-таки видом снизу, когда ее поднимешь на подъемнике, она не безобразная. Итак, машину мы сегодня снимаем с дозера, вот с этих вещей, и за ней приезжает эвакуатор. Она едет на покраску. Спасибо, что остаетесь с нами. Подписывайтесь на мой канал. А тут школа рихтовки параллельно проходит. Всего доброго. Пока.